Брать кредит на ремонт – это норм или нет? Норм. Почему? Ну, у тебя нету сейчас той суммы большой, да, которую ты хочешь, в мечтах у тебя такой ремонт. Ну, ты можешь взять, досрочно его погасить, и как бы я не вижу в этом никакой проблемы. Он же обваливаться уже будет через какое-то время ремонта, а деньги все еще должны Ну, будут. если делать стрёмный ремонт, то он обвалится. Если делать качественно, то, думаю, за это время ты и погасишь, и через время ты можешь поменять вообще, в принципе, жилье. Сколько стоит хороший ремонт сейчас? Ну, я думаю, не меньше 1,5 миллиона. На какой метраж? Ну, думаю, 100 квадратов где-то. Если тебе интересна эстетика, логика и психология интерьера, подписывайся на наш канал.